Ну, и что? Праздновать. Сейчас, Потапушка, сейчас я тебя поцелую. Потапушка. Стекаются все. Мама магнит. Мой рисыночка. Идите гулять. А что Федя не... А, вот он. Фебрусик, ну-ка, как твоя болячка? Цилечка, посмотри там у Феди, как болячка. Ну так визуально вроде бы неплохо, получше. Ну, вы молодцы, хоть тенечек перешли. Пойдемте посмотрим там. На главной улице. Торечка. Пойдем, Морис, посмотрим, как там на главной. Ай, да ты, моя кот золотой. Че, мама по-другому коробки поставила, да? Непривычно. Непривычно опять ему изучать надо все. Что там все по-новому. Вот со слепыми всегда так. Чуть переставляешь местами. Для них это уже новый мир. Им опять надо заново. На дорожке стараюсь не ставить ничего, потому что они разгоняются и могут врезаться там в новое препятствие. Ай, ай, чук-пух. Ай, борцуны. Ай, борцуны. Пока еще не так печет, смотрю они. Ты мой сладкий, не догладился. У тебя сегодня что, прямо такой день поглажки? Ты мой сладкий, Морис, сыночка, Морис. Ну гуляй, все, гуляй, гуляй. Мама еще пойдет, еще другие их погладит. Все не догладят. Так и будешь сегодня, ты со мной ходишь, да? Сегодня Морис у меня сопровождающий. Морис. Мой золотой сыночка. Конечно, мама тебя будет любить. Ко мне иди. Ой, ты мой сладкий. Ай, ай. Ну, пойдем, пойдем дальше. Надюх, ты какая-то потерянная. Не проснулась, что ли? Юрик. Ай-яй-яй. Сразу Юрик все расплылся. Морис, не ревнуй. Мама тебя любит. Не ревнуй. Не ссорьтесь из-за этого с Морисом. Не ссорьтесь. Я вас очень сильно люблю. Гладить всех надо, но только поодиночке. Чтобы это... Они не видели, не ревновали друг дружку. Кто Тори гоняет? Тори такой старенький, что рассыпется. А вы его заставляете такие резкие движения делать. Ой, Потапка, чувствую я. Ты тоже решил молодость вспомнить, да? Ты прям хотел штурмовать дерево? Вот, молодцы, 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 молодцы. Умнички. Люблю вас, Нисочка. Карлуша. Ой, Тори. Торечка. Прошка. Ирис, иди сюда, Ириса. Цилечка.